Автобус рванул с остановки, оставив за собой клубы черного дыма. Вероника стояла с рюкзаком возле таблички «Березовка» и не узнавала родное село. 10 лет прошло с того момента, как она бегала здесь босиком. «Деда, это я!» — крикнула Вероника, открывая дверь. Семен сидел за столом, чинил сеть. Его глаза, серые как штормовое озеро, узнали внучку, но не улыбнулись. «Приехала, значит», — пробурчал он. Вероника рассказала, что решила навестить его перед поступлением в университет. Семен кивнул и снова уткнулся в сеть. Руки его дрожали не от возраста, а от злости. Вероника почувствовала это сразу. В доме все осталось, как в ее детстве. На стенах фотографии: бабушка Лидия в белом платье, Семен в военной форме, снимки маленькой Вероники с черным медвежонком. Она достала фото, где они вместе сидят на крыльце. «Малышку помнишь?» — спросила Вероника. Семен кивнул. «Как не помнить? Отпустил в лес, когда выросла. Правильно сделал». Вероника спросила, почему дед и мама не разговаривают. «Твоя мать винит меня в смерти Лидии. Говорит, довел до инфаркта своим молчанием», — ответил Семен. Он встал и велел Веронике устраиваться в своей комнате. Детская пахла нафталином и пылью. На тумбочке лежала потрепанная книга о джунглях, которую она когда-то читала медвежонку вслух. На ужин молча ели картошку с тушенкой, как в старые времена, только без бабушки, которая болтала за троих. «Завтра сходим к старому мосту», — предложила Вероника. Мост снесло поводком. «Новый никому не нужен, все разъехались», — ответил Семен. Вечером Вероника вышла на крыльцо. Воздух был густой от запаха хвои и дыма торфяников. Где-то ухнула сова. «Дед, а медведица наша, она жива?» Семен вышел с самокруткой. «Жива. Видел ее прошлой осенью у скалистого ручья. Большая, матерая, узнала меня, подошла, но не дала дотронуться. Звери помнят лучше людей». Вероника пошла к озеру. Дорожка заросла, луна освещала сосны, между ними мелькали тени. У берега она села на поваленный ствол, здесь когда-то стоял причал. Вдруг позади хрустнула ветка. «Малышка?» — позвала она. Лес молчал, только вода плескалась о гнилые сваи. Вернувшись, она заметила, что дед спит за столом. Утром Семен молча показал ей у калитки следы. Большие, с когтями, не похожие на собачьи. «Кто это?» — спросила Вероника. Семен долго разглядывал отпечатки. Может, кабан, а может и нет. Вероника попросила рассказать о медведице. Семен присел, закрыл глаза. Жара стояла невыносимая, когда он услышал выстрелы и нашел в лесу убитую медведицу, а рядом крошечный комок меха. Поднял малыша, забрал домой. Бабушка ахнула, но помогла выкормить сироту. Медвежонок рос вместе с Вероникой, спал с ней в одной постели, купался в речке, ворвал мед из кладовки. Но со временем стал уходить в лес. Дичь брала верх. Осенью Семен понял — пора отпускать. Вероника плакала 3 дня, но в последний раз медведица лизнула ей щеку и ушла в чащу. Их разговор прервали 3 грохочущих квадроцикла, что влетели в деревню. Туристы наглые, с дорогими очками. Один, Артем, сфотографировал Веронику, когда она стояла у калитки, не скрывая ухмылки. «Не связывайся с ними», — предупредил Семен. Вечером они ужинали молча. Вероника не спала, думая о детстве и о странных взглядах приезжих. Ночью во дворе раздался рев моторов. Артем и его дружки остановились прямо у калитки. «Выходи, дед, поговорим», — крикнул Артем. Семен молча вышел с ружьем. «Мы твою внучку повеселить хотим», — хмыкнул Артем. «Проваливайте», — спокойно ответил Семен. Артем сделал шаг, и дробь вонзилась в землю у его ног. «Следующий выстрел будет не в землю»,
сказал Семен. Квадроциклы умчались, оставив за собой пыль и глухую злость. Утром Вероника пошла к роднику, чтобы отвлечься, но в лесу ее перехватили Артем и его приятель. «Гуляешь одна, составь компанию», — ухмылялся Артем, приближаясь. Вероника отшатнулась, но ее схватили. Она вырвалась, бросилась в чащу. За спиной слышались крики. «Беги, беги! Все равно поймаем!» Ветки били по лицу, корни сбивали с ног. В какой-то момент она упала и не смогла подняться. Один из парней прижал ее к земле. Артем достал телефон, включил камеру. «Не бойся, красавица, познакомимся поближе». Вероника закричала изо всех сил, и крик разнесся по лесу. В 2 километрах оттуда на треской крик подняла голову медведица. Она уловила запах страха, знакомый голос девочки, которая когда-то делила с ней постель. С ревом рванула на звук. В лесу на полянке медведица выскочила из-за деревьев, когда Артем уже потянулся к Веронике. Огромная, с белым пятном на груди, встала на задние лапы. Артем застыл, телефон выскользнул из рук. «Не двигайтесь», — прошептала Вероника. Медведица медленно подошла, понюхала девочку. Вероника протянула руку. «Малышка». Хищник ткнулся носом в ладонь, узнал ее. Артем рванулся к земле за камнем, но медведица мгновенно зарычала, нависла над ним, и парень замер. «Убирайтесь», — сказала Вероника. Туристы, пятясь к тропе, клялись больше не возвращаться. В это время Семен пробивался через чащу, молясь, чтобы не опоздать. Когда он увидел картину на поляне, где Вероника обнимала медведицу, он остановился. «Малышка», — выдохнул он. Медведица посмотрела на старика, подошла, ткнулась носом в его руку. «Спасибо тебе», — сказал он. Вернувшись домой, они услышали от участкового, что туристы заявили о нападении медведя. «Если охотников пришлют, не смей подпускать их», — сказал Семен. Вероника задумалась. «А если они вернутся?» «Не вернутся», — ответил дед. Но ночью к дому снова подкатили квадроциклы, и Артем кричал из-за забора: «Это не конец!». На этот раз из леса раздался рев, и в лунном свете появилась медведица. Она подошла к дому и легла у ворот, охраняя людей, которые когда-то спасли ее. Утром во двор медленно заехала старая Нива. Из машины вышел Игорь, тот самый, что недавно участвовал в погоне. Он стоял у калитки, словно собираясь с духом. «Что тебе нужно?» — спросил Захар. «Поговорить», — выдохнул Игорь. «После того, что ты творил, пошел вон», — бросил дед. «Дедуль, давай выслушаем», — сказала Вероника. Игорь заговорил. «Я тогда в лесу, я все понял. Я вырос здесь, дед-егерь учил уважать зверя, но хотел быть своим среди Артема, поэтому молчал и шел против себя. Но когда я увидел, как медведица вышла к вам, понял, что зверь оказался честнее нас. Стыд был сильнее страха. Если бы я промолчал, я перестал бы быть человеком. Я записал наши разговоры, сфотографировал бумаги о незаконном сносе дома и отправил их в область. И, если надо, помогу вам дальше. Потому что с этого дня я выбираю не тех, кто прав по деньгам, а тех, кто прав по совести». Семен молча слушал, а Игорь добавил: «Антон не остановится. Готовьтесь». Когда чиновники приехали со службы отлова и бульдозером, медведица вышла из леса. Она легла у ворот, как верный пес, загородив собой дом. Милиция стояла, не решаясь стрелять. Игорь вышел из толпы. «Хватит! Она защищает их!» Подъехал внедорожник. Из него вышел заместитель губернатора по экологии. «Постановление о сносе отменено», — заявил он. «Медведица остается охраняемым объектом. Виновные будут наказаны». Маня подошла к Веронике, ткнулась носом в ладонь, обошла дом и скрылась в лесу.
«Она вернется», — сказала Вероника. «Обязательно», — ответил дед. Вечером они втроем сидели на веранде, пили чай, а в лесу медведица устроилась на ночлег, уловив в ветре запахи родного дома, который всегда будет ждать ее. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.